Всем привет, мои дорогие девочки и мальчики! Спасибо, что вы со мной и смотрите это видео. И в сегодняшнем видео мы с вами поговорим о любимых ароматах политиков и королев. Итак, мы начинаем. И начнем мы с Юлии Тимошенко. В свое время, мне кажется, на постсоветском пространстве Юлия была просто одной из самых известнейших женщин-политиков. Ее коронная коса, ее коронная прическа с ней до сих пор, и это такой уже символ Юлии. При этом, как известно, Юлия неравнодушна к косметике, неравнодушна к парфюмерии. Но сама Юлия никаких комментариев на эту тему не дает и на вопросы не отвечает. В то же время люди, которые в разное время как-то контактировали с ней, утверждают, что очень часто они слышали на Юлии аромат «Ангел» от Терри Мюглер. Аромат действительно достойный, густой, шлейфовый. Это аромат легенда в мире гурманики. И нужно сказать, что в принципе окружение Юлии отмечает, что политик любит такие густые, сложные, насыщенные и очень шлейфовые ароматы. В этом плане данный парфюм не исключение. Сложный, переливчатый, красивый, стойкий и очень шлейфовый. Он такой сладко-пряный, переливчатый, с хорошей игрой нот. Здесь богатая пирамида, в которой, казалось бы, есть все. И цветы, такие как жасмин, роза, и фруктовая составляющая, такая как кокос, слива, абрикос. В то же время, конечно же, это сладость, это гурманика, и здесь ваниль, карамель и шоколад. У аромата миллионы поклонниц по всему миру, и Юлия Тимошенко в их числе. И когда я начала готовиться к этому выпуску, то прежде всего меня интересовал выбор Ангелы Меркель. Не знаю почему, но возможно потому, что это действительно выдающаяся женщина-политик. Многие годы она руководила Германией, она оставила заметный след и в политике, и в истории своей страны. При этом фрау Меркель как будто бы равнодушна к косметике, к парфюмерии, к нарядам. В этом плане она не совсем обычная женщина, но что ж, возможно, ее страсть, ее любовь – это политика. Ангела физик по образованию, и ее наряды, ее образы всегда простые, лаконичные, классические. И оказалось, что Ангела Меркель не пользуется парфюмерией, она равнодушна к ней. Что ж, так бывает, да, действительно, есть женщины, которые равнодушны к парфюмерии, но я понимаю выбор Ангелы, и да, это бывает. Ну и сегодня, раз уж мы говорим о политиках, то давайте поговорим не только о женщинах-политиках, давайте поговорим и о мужчинах. Сейчас один из самых известных президентов мира – это, конечно же, яркий, эксцентричный, экстравагантный Дональд Трамп. Когда-то в прошлом выпуске я уже разбирала его выбор. По словам самого Дональда Трампа, он пользуется парфюмом своего производства. Вполне допускаю, что это так, что, конечно же, не отменяет того, что это может быть и рекламное высказывание. Сам же Дональд – персона действительно заслуживающая внимания, он яркий, эксцентричный, он добился успехов не только в политике, но и в бизнесе, и за ним пристально сейчас следит весь мир. Я нашла видео одного очень известного американского бьюти-блогера, где он утверждает, что у него есть инсайт из окружения Дональда Трампа. И эти люди утверждают, что в повседневной жизни сам Дональд очень часто выбирает аромат Aventus от Creed. Creed – это марка, которая действительно пользуется популярностью у монарших особ, у президентов, у знаменитостей. Это марка с большой историей, и у нее множество прекрасных парфюмов. Aventus в этом случае не исключение. И это действительно достойнейший представитель мужских ароматов. Он не просто такой, как, знаете, часто бывает у мужских парфюмов, про елочки, про какой-то бриз, про цитрусы. Он звучит статусно, он звучит красиво, солидно, спокойно, но при этом есть в нем яркость и красота. Здесь, на мой вкус, очень удачная нота ананаса. Она красиво переплетается с другими нотами. Здесь также красивая свежесть, но есть чуточку очень уместной сладости. В его верхних нотах бергамот, лимон, зеленое яблочко, черная смородина и розовый перец.
Средние ноты – это ананас, пачули и жасмин. В базе же береза, мускус, дубовый мох, амброксан и кедр. И также я знаю, что многие его выбирают именно по причине вот этой березовой ноты. Многим она очень нравится в данном аромате. Ну и в конце этого выпуска я бы хотела поговорить о легендарной, поистине легендарной женщине, о королеве Елизавете II. С ее уходом как будто бы ушла целая эпоха. Она была много лет не просто символом Англии, она была одной из самых известных королев и, в принципе, персон во всем мире. Она представляла собой Великобританию, представляла собой традиции, устои этой страны и с честью и гордостью несла свое королевское бремя. На данный момент, мне кажется, это один из самых известных монархов современности, и, безусловно, она оставила огромный след в истории Англии. Из официальных источников известно, какие парфюмы любила королева, чем она пользовалась, чему отдавала предпочтение. И в одном из прошлых выпусков также я уже делала разбор на эту тему. Ну а сегодня мы поговорим о парфюме, который был с королевой Елизаветой II в день ее свадьбы. Согласитесь, выбор парфюма на свадьбу – это что-то особенное. Это аромат, который как-то по-особому вам дорог и очень вам нравится. И в день свадьбы Елизавета была в аромате «Белая роза» от Флорис. Нужно сказать, что этот бренд – это официальный поставщик британского королевского двора. Это бренд с многовековой историей. Он был основан еще в 1730 году. И некоторые их произведения, некоторые их парфюмы имеют также очень такую большую древнюю историю. Что интересно, первое издание данного парфюма было выпущено еще в далеком 1800 году, но купить его вы можете и сейчас. Звучит он очень натуралистично, это действительно аромат о белой розе, она здесь звучит очень нежно, очень тонко и натуралистично. Я бы сказала, что это такая свежая, нежная белая роза в окружении легкой пудры и гвоздики. По моему восприятию, это аромат истинно английский. Объясню почему. Он наиболее красиво звучит, наиболее красиво раскрывается в прохладную, в холодную, в дождливую погоду. В то время как жарким летом он будет чуть-чуть с такими мыльными нотками, хотя кому-то, конечно, и это может даже понравиться, просто это не совсем мое направление. Очень красивый, элегантный аромат, выбор королевы Елизаветы II в день своей свадьбы. В его верхних нотах гвоздика, альдегиды и зеленые ноты. Далее идут роза, фиалка, ирис и жасмин. И в базе пудра, мускус и амбра. Но на этом у меня все. Спасибо, что вы были со мной и смотрели это видео. Спасибо за ваши лайки, ваши комментарии, а также за вашу подписку. Я все это очень ценю и очень вам благодарна. А я, как всегда, желаю вам хорошего дня и приятного вечера. И не забывайте, что вы прекрасны и вы уникальны. Всем пока-пока!